Наше предприятие, несмотря на то, что сейчас идет война, э очень много трудностей, э сложно что-то планировать, но тем не менее мы сохранили коллектив, это самое главное, скажем, и ведем реконструкцию, строительство существующего производства, либо завода. Э на живом реальном примере, вот бывший суд здания суда, все видели его. Мы построили новый корпус, в котором разместили линии лаваша. Планируем э, установить линию по производству булочек, синабон, э, пирожков. То есть э, эта продукция пользуется спросом, и мы увеличиваем просто мощность. Э, так как мы его э, построили, э, облагородили, то есть вся территория возле него, мы сделали парковочку уютную, э, положили Тротуары. В дальнейшем планируем еще сделать летнюю площадку на торце этого здания, где можно будет отдохнуть, выпить холодной водички летом, скажем, съесть вкусный вкусный хот-дог, бургер. То есть это это дает нам новое направление. То есть сейчас активно динамика развития фастфуда. Это вот бургеры собранные, это булочки для французского хот-дога, это пицца, где э, люди могут быстро э, сесть завтрак, кто-то пообедать. То есть, и этим вызвано также строительство э, нового распределительного центра, э, который будет находиться вот в районе, э, где была бывшая стоматология. Все видели, что это здание зияло выбитыми окнами на протяжении уже, наверное, более пяти лет, скажем. И здесь мы построили уже практически новое здание, в котором будет размещаться распределительный центр. Это, что это такое? У нас два производства разорваны. Есть первая площадка напротив рынка и вот вторая площадка на, в районе бывшего здания суда. Значит, готовая продукция у нас и на первом производстве, и на втором. Сейчас мы хотим объединить здесь, в этом распределительном центре, вся продукция из производства будет поступать сюда, и здесь она будет уже форматироваться по маршрутам. В силу того, что, опять же говорю, несмотря на вот эти происходящие события, мы развиваемся в силу того, что ряд хлебозаводов в Харькове, допустим, остановился Салтовский хлебозавод, в при фронтовых зонах Донецкой и Луганской области тоже некоторые хлебозаводы остановились. И мы в этом случае получили дополнительный объем реализации и производства, который мы сейчас уже не можем произвести на этих мощностях, которые есть. В этом здании РЦ часть, половина этого здания будет распределительный центр как экспедиция с, уже со складской логистикой современной. И половина здания, там мы планируем установить э, линию э, уже новую по производству заварных хлебов. Это формат бородинского хлеба, ну, который очень пользуется спросом. Там у нас линейка хлебов, этих и соняшниковый хлеб, и купеческий, э, скажем. И э, линию по производству хлебов на паре. Это бездрожжевой метод приготовления хлебов, который очень полезен. И это здоровые, так называется, здоровые хлеба без всяких консервантов, без дрожжей. То есть это направление мы собираемся развивать, потому что сейчас это востребовано. Мы все площадки, на которых размещены наши объекты, мы делаем благоустройство, которое ну, позволяет людям себя комфортно чувствовать не только на предприятии, а и за пределами предприятиями. Скажем, у нас вот здесь, где мы ведем запись, аллейка такая возле второго производства, на которой люди приходят и фотографируются. Благоустройство, знаете как... Хочется, чтобы не только на предприятии у нас было комфортно, а и за пределами предприятия для жителей города. Поэтому там мы сделаем реконструкцию вот этой дороги, которая ведет от Гуся вдоль бывшей то есть, поликлиники, скажем, в формате, как на первом производстве. То есть это все будет выложено плиткой, по которой которую ремонтировать не надо, она будет стоять, я думаю, и нас переживет. Поэтому благоустройство, комфорт для города. Точно там есть небольшая, э, скажем, за, э, аллейка, засаженная деревьями. Там мы э, планируем установить, возможно, лавочки для отдыха, э, посадить э, клумбочки, цветочки, чтобы улица стала аналогичной, вот на, как бывшая улица Ульянова, не помню, как мы ее переименовали, чтобы было комфортно людям. Планируем где-то ну, примерно, может быть, 40-50 новых рабочих мест создать. Это увеличение поступлений в бюджет. Потому что мы ну, на сегодняшний день, вот, 22-23 год, суммы общие налогов, которые мы платили, 22-й где-то порядка 75 миллионов, 23-й где-то около 70 миллионов. Но, к сожалению, основная часть денег, это налог на прибыль и НДС, они уходят в государственный бюджет, скажем. А в местный бюджет идут налоги с заработной платы. Но, тем не менее, они составляют, вот мы ежемесячно в городской бюджет платим около где-то миллион двести гривен. Вот на сегодняшний день это подоходный налог. Ну, то есть в год это где-то около 14-15 миллионов гривен, скажем. Естественно, добавление рабочих мест, это увеличение налогов. Налогов, ну и создание рабочих мест, сами понимаете, это ну, гарантия того, что наш город будет только развиваться. А это, наверное, ну, перспектива всех, кто живет в этом городе. Поэтому настроены, несмотря на то, что идет война, жить, работать здесь, сейчас и сегодня. И в этом я вижу перспективу.